Я хочу проповедовать сегодня на очень интересной теме. И интересно вообще, только чтобы она вас не шокировала, хорошо? Хочу проповедовать сегодня и готовлю вас, чтобы вы... Это обычно я бы эту проповедь считал бы пасторам, но я думаю, надо всем церкви наши слушать. Я хочу проповедовать на теме, как победить лень в своей жизни. Ничего? Не шокирует, я вижу, наоборот, обрадует. Это в начале, да? Я хочу вам сказать, что в принципе у всех нас и всем людям вообще-то склонна вот такая плоская слабость и проблема, как лень. Человеку свойственно, который еще себя не победил, человек, который себя еще не победил, который еще не одержал победу над собой. Есть вообще-то разные сферы слабости, есть разные проблемы, которые мы все имеем с плотью. И одна из тех проблем, которые бывает у нас с плотью, может быть лень. Но лень – это всего лишь одна проблема, которая бывает с плотью. Но с плотью у нас также бывают проблемы, может быть проблемы, допустим, похоти, может быть проблема, допустим, гордости, может быть проблема с плотью, нетерпение, гнев, раздражение. Проблемы, которые у нас бывают с плотью, может быть в том, что мы жадные, или, допустим, мы сексуальная распущенность. Может быть проблема с плотью, что человек, допустим, имеет похоть ушей, все, что видит, хочет брать, или похоть плоти, хочет кушать все время, да? И разные проблемы бывают с плотью. Но вот одна из проблем плотью, это то, что о чем мы будем говорить сегодня, это проблема лени. Однако есть люди, кому уже удалось эту проблему победить в своей жизни. И я бы хотел, и молюсь, и надеюсь, что мы все с вами присоединимся к этим людям, которые побеждают эту слабость в своих жизнях. Вот есть люди, которые, наоборот, трудоголики. Они не только победили проблему лени, они уже стали настолько трудоспособными, что, наоборот, их надо теперь вылечить от работы, от труда. Но я хочу вам сказать, что мне лучше и мне больше нравится вторая проблема, чем первая. Лучше быть трудоголиком и не уметь отдыхать или отойти от работы, чем быть ленивым человеком. В Библии ничего не говорится о трудоголиках. О том, что это плохо, о том, что их надо наказать, но ленивых людей, постоянно говорится в Библии, Бог не любит ленивых людей. И Бог постоянно ругает ленивых людей в Библии, и постоянно толкает. О себе, о Боге, Он сам говорит, что Бог работает все время. Иисус говорит о своем Отце и говорит, мой Отец Небесный работал и трудился до ныне, и я тоже тружусь. То есть Бог, Он трудоголик в вашем плане. Но Бог имеет баланс в его трудоголизме. Бог имеет, хотя бы Он осветил один день, субботу, когда Он говорит, в неделю надо отдохнуть, хотя бы раз в неделю. И то есть даже у Бога, который не устает, даже Бог, который не бывает, не болеет и не заболеет никогда, и то понимает, что трудоголиком тоже плохо быть все время и не уметь работать. То есть и то, и другое крайность. Вообще любой крайности нехорошо. Но если говорить, и какой-то из них выбрать из этих двух моментов, лучше быть трудоголиком и трудолюбивым человеком, чем ленивым человеком. Притчи, 22 глава,
Давайте начнем с притчи 10 главы. Притчи 10 глава 4 стих. Мы все должны знать это место Писания наизусть. Притчи 10:4. Ленивая рука делает бедным, а рука прилежных обогащает. Я хочу, чтобы мы все это повторили. Не слышу вас. Стоп. Абсолютно неубедительно. 1, 2, 3. Правильно. Бедность – это всего лишь последствие. Согласно этому местописанию, бедность – это последствие чего? Поэтому, если наша страна бедная, значит, у нас проблема. Хотя никому не нравится это слушать, и никто не нравится, никому не хочется это говорить, потому что это больше звучит как оскорбление на народа и так далее. Но на самом деле, поедете в Китай, и вы поймете, что мы вообще не умеем работать. Не в Китае, я сказал, но Японию. Или поедете в Швецию, и сразу поймете, что вообще мы еще даже не поняли, что такое работать. Или поедете в Америку, и вообще вы поймете, что вообще у нас вообще нет понятия работы. Потому что Слово Божье нельзя подменить. Если он говорит, что ленивая рука делает бедным, значит, беднота имеет корень свой, прежде всего, лени. Лени, это нужно разбираться и бороться с лени как с национальной проблемой. Вы помните, как мы работали в Советском Союзе, да? 10% работает, и за счет 10% 90% и живет. Остальные только идут на работу отметиться, лишь бы отбить в свое время, лишь бы отбивать время, лишь бы отбивать. И чтобы отметиться где-то. И так получается до сих пор. Мы хотим, чтобы нам дали, но не заслуживать. Мы хотим быстро получить результат, не отрабатывая это дело. И это нужно уйти. И пока страна не начнет бороться и объявлять войну против лени, страна никак не может быть богатой. Потому что 90% людей делают страну богатой, не 10% людей. Поэтому, когда мы смотрим в Америке, мы думаем, как это такая богатая страна, а есть нищие, есть бомжи и так далее. А очень просто, потому что система так построена, что не будешь работать, автоматически ты выбираешься на улицу. Автоматом. Не будешь работать. Здесь можно не работать и как-то выжить как-то. Но тот, кому заходил в гости, тот тому заходил, кто кумо, кто куме, кто кумушка, кто там, кто туда. Мы, допустим, в Украине можем не платить за квартплаты, да? И абонементы, или как там. Да, телефон, газ, электричество. И мы живем. Ни совесть не мучает, ни коммунальные услуги, да, ни совесть не мучает, ни усилия не прилагаем, ничего. Просто себе живем и все. А чего тебе это даже не беспокоит, что не выгонят же. Слава Богу, что мы пока живем в той стране, где не выгонят же. Но это долго будет. Так что если у вас долги на квартиры, на коммунальные услуги и так далее, слушайте, вы пока думаете, что бомжами становятся алкоголики и так далее, скоро поймете, что
I dłużniki to gdzie stanowią się mumżami. I nie daj Bóg, żeby to z nami произошло. I żeby to z nami nie произошло, поэтому я и проповедую эту проповедь. Чтобы мы не оказались на место людей, которые будут потом плакать в этой же стране. Поэтому, как верующие, мы должны, наоборот, быть лучше, чем обыкновенный статистический гражданин. Как верующие, мы должны показать, что мы ответственные люди. Как верующие, мы должны, наоборот, прилагать усилия этим, доказывая, что нет, мы не хотим это самое, за счет государства жить. Мы не хотим за счет кого-то жить. Мы берем ответственность за свою собственную жизнь. Ленивая рука делает бедным. Итак, кто из нас бедный, тот, наверное, не признает и не признает себя ленивым. Кто себя признает за ленивым здесь? Никто. Никто себя не признает ленивым. Почему? Но бедным признают. Потому что мы всегда хотим найти ответственность, найти виноватые за мою бедность. Мы всегда ищем виноватые. Вот, а это правительство делает нас бедным. Слушай, даже в Америке будет жить, будет все равно бедным, потому что государство и правительство никого не делает ни бедным, ни богатым. Будет в Японии жить, если ты здесь бедный, и там будешь бедным. Почему? Каждый человек, судьба его в его руках. И об этом здесь говорится, что именно рука ленивая делает бедным. Мы не говорим за пенсионеров сейчас, да, и за пожилых людей. Но даже в том случае можно что-то даже думать, все такое, и все равно делать. Но в принципе, почему так написано, рука бедная делает, рука ленивая делает бедным, очень просто, чтобы мы просто поняли, что ответственность за свою жизнь лежит на нас, скорее всего, и прежде всего, не на кого-то, не на обстоятельства, не на какие-то ситуации, не на экономику, не на президента, на себе. Это твоя рука делает тебя либо бедным, либо богатым. Но мне не повезло, я не в той семье родился, но у меня нет знакомых, у меня по блату никто не берет. Слушайте, это все отговорка. То, что делает бедным, это твоя рука. Именно твоя, не чужая, не президентская рука, не парламентская рука, твоя. А кто-то скажет, а пастор, я же работаю, мне никто не платит зарплату. Мы работаем 2 года, 3 года, мне никто зарплату не платит. Молодец. Если ты действительно хороший специалист, если ты действительно трудоголик, ты найдешь себе такую работу. Вообще, ты не будешь сидеть там, где тебя не платят зарплату. Ты можешь сидеть какое-то время, но тебя скоро разберут. Тебя скоро найдут, что такой хороший специалист. Здесь сразу кто-то придет его приложить что-нибудь. Невозможно, чтобы ты что-то применение себе не нашел. Ты даже делал эту работу бесплатно, но за то, что ты это делаешь бесплатно, у тебя столько будет источников и благословений, других благословений, что не верится даже будет тем, которые работают. Даже те, которые получают зарплату, будут тебя завидовать. Потому что рука прилежная, это не по работе. Но работа есть или работы нету. Или это просто рука прилежная. Ты это делаешь все равно. Неважно, на рабочее место, или в церкви, или на улице, или не на рабочее место. Это не важно. Ты занят на работе, или не занят на работе. Ты все равно, твоя рука всегда что-то делает. Вот факт. То есть ленивая рука делает бедным, а рука прилежных обогащает. Обогащает. Если человек прилежный, он шустрый. Он шустрый на добро. Он шустрый он имеет складки определенные. У него голова работает. Он думает. Он придумывает новые идеи, новые варианты. Он находит чем заняться. А кто-то сидит и говорит, а у меня нету работы. А у меня специальность такой, никто мне не предлагает. Лень настоящий. Если ты говоришь, у меня такая специальность, никто мне не предлагает работу, я сижу дома.
Если бы ты не был ленный, ты бы не сидел дома, ты бы нашел что-то делать, ты бы нашел кому-то помогать бесплатно, ты бы все равно, если ты шустрый бы, если бы ты был прилежный. Что такое прилежность? Прилежный человек — это человек, который постоянно что-то придумывает. Прилежный человек — это человек, который не может сидеть на месте спокойно. Прилежный человек — это человек, который бурлит мотор внутри него, толкает его, что-то куда-то надо делать. Он вечно что-то новое придумывает. Он постоянно что-то ищет. Он кому-то даже предлагает услуги. То одно, то другое, то десятое. Он постоянно что-то пишет. Он постоянно что-то предлагает. Он постоянно что-то ищет. Вот вам определение прилежности. А таким людям прилежны, которые по-настоящему так прилежны, не могут быть без плода, не могут быть без дел, не могут, чтобы не было у них это самое. Даже если они не будут работать физически, у них что-то за них работает. У них всегда есть возможности, потому что когда человек в движении постоянно, когда человек что-то постоянно делает, тогда у него случай попадается на дороге, случай встречает, возможности встречает. Люди предлагают ему направо, слева, потому что он что-то двигается, он что-то делает, он кому-то что-то предлагает, он кому-то с чем-то помогает. Допустим, у меня в офисе здесь есть масса людей, которые работают, не потому что мы их взяли на работу в офис когда-то. Они просто приходили помогать. Они говорят, я лучше буду здесь пахать на Бога бесплатно, чем сидеть дома без работы. Потому что вам надо, что здесь надо делать. Они не специалисты, ни диплома нету, ничего нету, ни школы нету. Да? Но из-за того, что они ну молодец, душа горит, он не может сидеть дома, он здесь делает, бегает туда-сюда бесплатно. И когда мы тоже имеем совесть, мы видим, что человек молодец, бесплатно, он просто бегает туда-сюда, делает. Мы начинаем ему предлагать и ту работу, и зарплату, и то, и благословение. Потому что человек прилежный. Вообще-то поймите, прилежного человека ценят на вес золота. Это в любой стране, это в Китае прилежный человек себя найдет. Это в Австралии прилежный себя найдет. Это в России прилежный себя найдет. Это в Донбассе, где закрываются шахты, прилежный себя найдет место. Просто за прилежного бегают. Вы что, не в курсе, что большинство мира вообще-то ленивые люди? 90% жителей земли ленивые. Это статистика так говорит. Натурой 90% человек, жителей земли, ленивая по его натуре, по его природе. 90% людей, вы что, не в курсе, что нужно их толкать, чтобы ходить на работу, чтобы пахать. Люди, в основном, 90% людей, они только работают от звонка до звонка. А прилежный человек, у него нет такого понятия от звонка до звонка. У прилежного человека нету расписания, нету, как это, рабочего конец, рабочего дня. У него нету ограниченного, у него нету лимита рабочего времени. Прилежный человек, он делает и вовремя, и не вовремя. Прилежного человека это для него оскорбление ему сказать идти на работу, или ему напомнить, что надо ходить на работу, или надо дать лишний час на работу. Он работает лишний час, он работает лишнее время, он дополнительное время, все время, он постоянно что-то делает. Алло, прилежность — это Божья идея, это Божье качество, которое нам, как верующие, нужно приобрести. Если мы действительно верующие, мы должны быть самыми прилежными на работе. За нами должны бегать начальники, за нами должны бегать работодатели. И в конце концов, если мы действительно прилежны, мы не будем искать работу. Работа сама будет нас искать. Мы будем сами производить работу и сами другим давать работу, потому что мы прилежны. Факт заключается в том, что большинство населения мира ленивое. И там, где находится человека, который чуть-чуть выше среднестатистически прилагает усилия, который чуть-чуть что-то делает, он становится героем.
Средний, он средний вообще-то. Но потому что он прилагает усилия, он становится начальником. Потому что все в основном ленивые люди. Вы себя проверьте, сколько раз вы сколько проповедей слышали. И сколько раз вы отрабатывали проповеди, которые вы здесь слушаете каждый раз, чтобы вы их исполняли в вашей жизни. Сколько раз вы пришли домой, нашли время, обрабатывали эту проповедь, написали себе пункты, а потом проверили, что это исполнил я или нет. Это уже исполнил или еще не исполнил. Это уже сделал или еще не сделал. Сколько раз вы приходите после проповеди домой и начинаете себе требования ставить и какие-то разрабатывать шаги действий. Сколько раз? Это что, не лень? Конечно, мы только хотим сидеть, чтобы было интересно, а потом что-то другое там. Лень. Особенно поколение телевидения. Легче сидеть, просто включить телевизор и себе жвачку там жевать и все. И мы говорим, что мы не ленивые. Проблема. Притчи 22:13. Я вас предупредил в начале этой проповеди, что будет такая проповедь, а вы аплодировали, сказали, да, давай, давай. Не знаю, может быть, вы уже поменяли мнение. Притчи 22:13. Ленивец говорит, лев на улице посреди площади убьют меня. О чем это говорится? Если у вас оправдание есть, если у вас постоянно находится оправдание, у вас одно определение. На вас одно только определение. Ленивый. Вот, я не могу состояться, потому что вот у меня нету возможности в школу поступить, в университет поступить. А у меня не получается, потому что никто мне не помог. А вот я искал работу, я не нашел. А я, ну что делать? А я это самое. Ну, чтобы не оговориться. Тебе заднице надо чего-то прилагать. Нисколько это самое. Розгу надо применять. Но вы заметьте себя, сколько у нас таких оправданий. Мы только этим и занимаемся, что мы жалуемся. Мы только этим и занимаемся, что когда мы сходимся где-то, собираемся с кем-то, только об этом говорим, почему мы можем состояться в Украине. Куда Украина катится, не туда. Почему это все плохо в этой стране. Почему Ющенко не такой. Почему Тимошенко не такой. Почему революция плохая. Потому что оправдание, если у тебя такие оправдания, это же наша культура вообще воспитывает, просто как грибы сращивает таких оправданий для нас. На каждом шагу ленивый дух просто сращивает у нас. Лень, мы рекламируем лень просто как национальный вопрос какой-то. Лев на улице. Лев на улице. Но прилежный человек найдет другой путь и улица, где нету льва. Обойдет этот лев. В каждой стране есть какой-то лев на улице. Но умные и прилежные, они всегда знают, что вообще 1000 дорог до Рима. Не только одна дорога ведет к Риму. И что если эта дорога не пойдет, найдут другую дорогу. А ленивому уже надо же еще подумать, где вторая дорога. Надо же еще найти второй объезд. Но надо же еще дольше, чтобы обойти же надо. Проще сказать, лев на улице и все. И не вини меня.
А есть люди, которые не говорят, а я студент, поэтому я никакой. Они студент и работают, и то, и лучше живут, чем те, которые уже давно не студент. Посреди площади убьют меня. Опасение за себя. Опасение за свою жизнь, за свое удобство, комфорт. Вам это знакомо? Это же неудобно. Это же надо то комфорт свою нарушить. Свое какое-то удобство нарушить. Это же надо. Когда ваша плоть вам это говорит, это и есть лень. Угождение плоти есть лень. Итак, чтобы победить лень и стать прилежным, нужно взять себя в руки. Сознательно, умственно. Надо собраться, говорить, итак, мне никто ничего не даст. С неба ничего не упадет. Если я себя не возьму в руку, если я что-то не начну делать, пропаду. Очередной бомж на очереди ждет. Если я с собой ничего не поделаю. Никто мне не сделает, если сам себя не поднимусь. Начните наставлять себя же. Во-вторых, возьмите себя в руки. Прилежность приходит от самодисциплинированности. Самодисциплинированности, самоуправления, самосовершенствования. Возьмите себя в руки. Начните себя дисциплинировать. Начните ставить какие-то условия себе, требования к себе. Поставьте себе какие-то табу. Допустим, я должен делать такой, я не буду отвлекаться ни на что. Если я иду вперед, я иду, не останавливаюсь на дороге. Я должен читать одну книгу в неделю. Я должен слушать кассету в неделю какую-то. Я должен довести до конца то, что я начинаю. Я не должен говорить ни о чем, если я его не буду пробовать делать. Я должен начинать обрабатывать свои конспекты и начинать применять их в жизни. Поставьте себе какие-то конкретные, как вам сказать, требования, цели, задачи на каждый день, на неделю, на месяц, на год. Начните толкать себя с места. Вот как нужно побеждать лень. А мы же представители Бога. Бог во мне. Дух Божий во мне. Я все могу во Христе Иисусе, кто меня выбирает. Я пойду сделаю. Бог со мной. Идет впереди меня. Состоюсь. Не буду просто средним статистическим. Буду первым, не последним. Обетование Божие не принадлежит. Второе, о чем я бы хотел, чтобы вы обратили внимание, это то, что можно совершить ошибку. Можно чем-то заниматься, так? Каждый день ходить на работу. Каждый день бегознями заниматься, да? И все равно быть ленивым. Кто-нибудь слушает меня или нет? Можно иметь много дел. И все равно при этом человек ленивый. Потому что иногда физически что-то просто делать легче, чем ленивость ума. Лень ума хуже, чем физически что-то бегать. Итак, активности не обозначает производительности.
Активност не то же самое, что производительность. Activity does not mean productivity. Не просто занимайтесь бегознями, суетами. Я вообще хочу вам сказать, что только 2% людей сидят и спят с утра до вечера. Только 2%. Ничего вообще не делают. 98% вообще процентов людей, они чем-то занимаются, они все заняты чем-то. Но только тупость ума самое страшное. Чем-то все заняты, все абсолютно чем-то заняты, но ничего не производят. Надо себе задавать вопросы. Итак, какие? Чем я занят вообще? Чем я занимаюсь? Какие есть результаты моих всех деятельностей и действий? Что я произвожу? Что есть конечный результат моих бегозни? Если вы не сможете показать четко на результат ваши какие-то, вы вышли, допустим, с утра, так, из дома, пришли домой вечером, все равно, не все равно, чем занимался, что ты принес домой. Где результат? Покажи мне что-то. Не показал, но можно всю жизнь вот так набегаться. Заработает только одно — старость. Начните, друзья мои, отличить или отличать бегозни, возни, суеты от производительности. И начните закруглять свои действия на результаты, на производительности. И желательно, чтобы ваши производительности и результаты совпадали с вашим ожиданием. Чтобы не просто то, что я пошел на работу, а я засрался там по дороге, кому-то там, какую-то бабушку поднял с колена, кого-то бомжа кого-то довел до столовой, кого-то. Я же что-то сделал, вот результат. Не. Она должна быть целенаправленной. Она должна совпадать с тем призванием, той задачей, той цели, которую вы перед собой ставили. То есть ваши результаты должны быть целенаправленные результаты. Поэтому, если вы приходите на ночные молитвы и вообще на молитвы, я всегда говорю, возьмите какое местописание, о чем вы молитесь конкретно, по-тематически, закончили его, перейдем к другой. Некоторые молятся тоже так же, как на базаре. О чем ты молишься? Ну, не помню. Это как некоторые проповедники тоже. Некоторые проповедники стоят перед тобой полтора часа. Сейчас, что-то бодай, что-то там болтает, что-то там говорил, то благословенный, то Бог хороший, то Бог добрый, то Бог убийца, то Бог победитель, то Он воскрешает кого-то. Ты уже не поймешь, о чем Он сказал. Потом в конце проповеди, ты приходишь в церковь, ты говоришь, о чем была проповедь? Ну, что-то он вообще там красиво говорил. Ну, красиво говорил, а что толку? О чем, говорил? А что-то не помню. А как это не помнишь? Есть же такие же проповедники. Есть. А потом некоторые проповедники выходят из проповеди, спросишь у 3 людей, о чем была проповедь? Все 3 разные говорят. Это проблема. Несобранность духа выражается в ваших делах. Несобранность духа.
suit ni sobra na жизнь, она выражается в делах. Не собранная жизнь. Притчи 12:24. Притчи 12:24. Рука прилежных будет господствовать, а ленивая рука будет под данью. В этой жизни господствует только одна категория людей. В этой жизни господствует только кто? Кто господствует в этой жизни? Прилежный. Рука прилежных будет что? Не слышу. Не слышу вас. Ты не можешь быть прилежным, чтобы не господствовать. Потому что все ищут прилежных людей. Спросите у любого бизнесмена, спросите у любого президента, спросите у любого руководителя, какая его номер один самая большая проблема. Он скажет вам кадры. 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 Почему все говорят кадры самая большая проблема? Нет прилежных людей нормальных, нет. Все делают чем-то заняты, все деятельности. Заняты деятельностями, да? Но кто по-настоящему прилежный? А кто, какая разница между человеком, который деятельностью занятый, так, суетой занимается, и человек прилежный? Я вам скажу, человек прилежный, он не просто лишь бы выполнит работу, он исследует эту работу, он копает причину, почему надо его именно вот так сделать. И делает его наилучшим образом. Он не просто лишь бы выполнит, он готовится к выполнению работы. Он подготавливается, он выясняет, как лучше его делать. Он копает во все ресурсы, он исследует дела, он разбирается в делах, прежде чем его выдать. А у нас, как получается, на ходу все, на ходу, поверхностно, лишь бы отметиться, что я уже сделал, побывал там, проходил. А это первые признаки лени. Если вы не научились и не привыкли исследовать дела, копаться в детали, лишь бы делать, у вас проблема большая. У вас проблема. Дело без исследования – это суета, это не дело. Дело без подготовки лучше не делать. Некоторые выполняют работу, но как-нибудь. И потом, послезавтра, это уже развалилось, уже нету. Потому что он не исследует дело, он не копает это дело до конца. Он не подготовлен. Поэтому, когда ты находишь людей таких, которые действительно делают все с учетом, они задают себе 10 вопросов, а вдруг так, они угадывают ситуации. А если так не будет дома, а если и он будет дома, а если его жена будет дома, если кому передать, а если это самое, задают себе 1000 вопросов и сам себе отвечает, прежде чем именно вот так сделал это дело. Вы понимаете меня, да? Вот как прилежность возрастает и воспитывается в человеке. Надо приугадать. А в случае, если так, а в таком случае, как посмотреть в том случае, это самое, надо думать и все это обрабатывать, дела, прежде чем его делать. А ленивый лишь бы сделал. Допустим, я говорю людям, человеку, позвони, пожалуйста, туда-то, куда-то. Он говорит, приходит. Ты звонил? Куда я тебе сказал звони? Звонил. Ну что сказал? Его нету дома. А где он? Я не знаю. Откуда ты знаешь, что его нет дома? Ну, кто-то поднял трубку, сказал. А кто поднял трубку? Ну, не какая-то женщина. Как кто это? Жена его? Не знаю. Дочка?
Не знаю. Не пою. А с кем ты разговаривал? Ну, какой-то женщина, голос женский. Тупость ума. Лень, лишь бы выполнить. А я же сделал. Он мне сказал, позвони, я звонил. Нету его дома. Слушай, но нормальный, приличный человек скажет: здравствуйте, это кто, с кем я разговаривал? Жена или дочка? Говорит, я жена. А, значит, это то, что мне надо было передать вашему мужу, значит, и вам могу передать. То тогда она определяет, что, это хорошо, я перезвоню, хорошо. Его нету дома? Нету. Вам не могу передать. Скажите, пожалуйста, когда он будет? Где он? В Украине или уехал за границу? Он будет на этой неделе или на следующей неделе? Когда он сможет перезвонить пастору, который звонит ему? Когда может перезвонить? Сегодня перезвонит или завтра перезвонит? Он говорит, я не знаю. Слушай, зачем тогда ты нужен вообще? Я не понял. Ну зачем тогда нужен? Ну зачем нужен-то, а? Видимо создать. То же самое, что мы приходим в церковь с конспектами. Ну зачем писать, когда ты... Ну зачем? Заранее ты знаешь, что ты не будешь ничего делать с ним. Но найдите прилежного из тысячи. Из тысячи здесь найдите прилежного. Ну как он не может, как он не состоится? Ну не может, чтобы он не состоялся. Кто-то приходит домой, обрабатывает каждую проповедь, делает, работает над собой, исполняет это. А потом берет каждую неделю это делает, чтобы он не состоялся. Невозможно, чтобы его не заметили. Он будет сиять, как яркое солнце, потому что среди серии и статистически, среднестатистически, он звезда большая. Потому что в стране слепых, и тот, который имеет один только глаз, он царь, король. Стране слепых. Даже если у него катаракт на одном глазе, который остался, и то он чемпион. Прилежный будет господствовать. Вот тот, который имеет один глаз, в стране слепых, хоть у него он тоже слепой, но один что-то видит. И это делает его царем, он что-то видит. Так с прилежным. Прилежный находит себя везде. Прилежный становится лидером везде. И прилежный всегда руководит. Давайте поработаем над собой. Будем работать. Будем стараться. И когда мы говорим в церкви, что давайте будем служить, будем ходить на служение, будем служить добровольно, не от чего-то. Это же мы хотим помогать друг другу, но срабатываться, но воспитывать в себе же самые лучшие качества прилежности, трудолюбия и так далее. Итак, не надо нам лишь бы чем-то заниматься, лишь бы чего-то делать, лишь бы бегать, лишь бы двигаться. Лучше двигаться целенаправленно. Лучше работать на результат. Работа без результата – это то же самое, что каторга. А работа с результатом – это благословение. Если это действительно труд, она будет иметь прибыль. Потому что всякий труд приносит прибыль, если это не суета, а труд.
Кто-нибудь слышит меня или нет? Итак, как знать, ленивый ли я или нет, и как победить лень? Пишите себе. Если человек думает, придумывает идеи, что делать ему, да? Думает. Допустим, я думаю заниматься спортом. Или я думаю заниматься бизнесом. Я думаю продать свою квартиру. Я думаю заняться рыболовством. Я думаю, думать, да? Думать без реализации – это лень. Думать и не реализовывать то, о чем я думаю, это как раз и есть показатель мне, что у меня проблема, что я ленивый. Это лень. Теперь подумайте со мной, пожалуйста, все. Если вы, сколько у вас уже таких решений в жизни? Сколько у вас уже таких мыслей, думки, что вы думаете делать то, другое. Сколько вы уже задумывались делать? И не доводили даже до начала, не то, что до конца. Сколько у меня такое в жизни случаев? У меня самого сколько таких? Надо сократить разрыв между желанием делать, то есть думать, я задумался что-то делать, до действия, чтобы оно стало минимально. А это значит, для этого вам надо победить лень. Если думать об этом, заставьте себя, поставьте это для себя как закон. Если я это уже задумал, все, я должен что-то об этом делать и довести его до конца. Второй, как знать, если я ленивый или нет, и что делать, чтобы его победить. Если человек говорит, обещает что-то делать, и так и не делает то, что он говорит, это еще хуже, чем когда человек только думает, делать и не делает. Это значит в высшей степени, высший разряд, высший сорт лени. Когда человек говорит и не делает, это высший сорт лени. Ленивость. Так что проверяйте себе, сколько раз вы что-то говорили и не довели до дела. Проблема. Кто узнает себя в эти все вещи, о которых мы говорим? Ой-ой-ой, как мы себя узнаем. Но это есть у всех нас. Но нам надо их сводить до чего? Минимума. Расстояние между делом и то, что мы задумали, или то, что мы говорим, должно быть сокращено до минимума. Надо иметь власть над собой. Надо брать авторитет, власть над собой. Тогда вы становитесь прилежным человеком. Притчи 26, 16. Притчи 26, 16. Ленивец в глаза своих мудрее семерых. Ленивец в глаза своих мудрее семерых, отвечающих обдуманно. Ленивый только в своих глазах умный, а он переубедить невозможно. Переубедить.
Бесполезно. Те, которые ленивые, больше всего спорят. Говорит без остановок. Остановить невозможно. Умнее семерых. Но вы знаете, в чьих глазах? Только в собственных. 7 давно уже понятно, что толку с него не будет. А он еще себе рассказывает. Герой. Некоролованный. Слушайте, сколько раз мы с вами думаем, а я могу это делать лучше него, а я способен это делать, я лучше него могу делать, я не знаю, что я могу его делать, я не хуже него, кто сказал, что я хуже, я знаю, что я смогу. Я знал, что я не хуже. Я могу лучше него проповедовать. Я могу лучше него бизнесом заработать. Я вижу, что я могу, но я-то знал, что я могу. Ленивец в своих глазах умнее семерых, но только вот в словах. Делай что-нибудь от один раз, произведи результат, тогда будем говорить, тогда будем знать. Ой. Что-то уже это самое. Да, потому что пастор Эдуард говорит, что сейчас это в начале хлопают. И говорят, давай, пастор, в конце уже притихнем. Слушайте, я себе уже говорю, слушай, если человек сделал что-то, чего я еще не сделал, добился такой результат, который я не добивался, не надо лелеять себя и надежду, и себя успокаивать, и себя как-то обманывать, говорить, что а я могу лучше, а я тоже могу, делай. Это как у меня некоторые пастора мои. Я говорю, здесь у нас к нам приезжают кто-то, Джон Максвелл, допустим. Ну, что такое Джон Максвелл? Ну, что он скажет? Это же американцы. Что они? Эти американцы уже надоели. Тут проповедуют. Ну, непонятно. Но наш пастор уже это говорил. Это как Джон Максвелл здесь был. И после этого другой говорит, один мой пастор мне говорит, ну, пастор, ну, что сказать? После вас уже нельзя никого слушать. Я говорю, ну, слушай сюда. Может быть, но я говорю, он говорит, ну то, что он говорит, вы же уже все это наслушали. Повторяется и все. Я говорю, может быть, он повторяется, может быть, пастор Сонный может еще так говорить. Потому могу сказать, что я уже сделал что-то подобное. Я уже, но ты вообще ничего не достиг, вообще ничего не сделал. Может быть, он говорит то, что ты уже знаешь, но у тебя та разница между то, что у тебя в голове, и то, что ты сделал, вот отсюда до Нью-Йорка, и то расстояние недостаточно. А у него, пускай повторяет то же самое, что он говорит, но он уже его сделал. Ты-то еще даже не дотянулся до него, ты даже еще не сделал половину. Вот 10% он сделай, а? Потом будешь говорить, неинтересно его слушать. Некоторые так и говорят, зачем, пастор, вы приглашаете эти все гостей? Зачем? Слушай, этот человек уже результат имеет. А он не так говорит, эмоционально, он не так, а что он там говорит? Мы уже все это знаем. Ты знаешь, да? А где твои дела, что ты знаешь? Где твой результат? Да? А он может не говорить что-то новое. Классно, что он ничего, да, ладно, что он ничего нового не говорит. Но зато он говорит то, что он уже сделал. Он говорит то, что он не только знает в голове, а то, что он уже создал. Аминь. А потом один мой пастор мне говорит, пастор, вы знаете, до меня это дошло. Я говорю, как? Он говорит, я приезжаю сюда. Он в другом городе, наш Sunday. Он говорит, я приезжаю сюда, я вижу пастор Sunday.
I me segda duma, ngor когда я здесь был, я всегда думал, пастор уже это говорит, я это знаю. И мы думаем, что то, что пастор говорит нам, мы уже это знаем. Мы начинаем себя иллюзию кормить, что раз пастор это уже говорит, мы это все знаем, что пастор говорит, значит, мы только уже как такой же, как пастор. Он говорит, только когда я поехал в другой город, начинать свою какую-то работу, я понял, что, слушай, знать то, что пастор знает, это еще не сделал меня такой, как он. Потому что то, что я знаю, то, что он знает, теперь пытаюсь его применить в дело, не работает, не получается. А он это делает, у него выходит, получается. А у меня не получается, потому что я в голове только знаю. А как его делать? Знание пока только сухое, пока разумение еще немає. И он говорит, я поэтому понял, что, слушай, даже эти американцы или кто-то, кого пастор приглашает, если тот уже что-то сделал, он уже лучше меня. Потому что я могу все знать, как делать. И другому рассказывать. Гений, умница, да, такой? Но так и не быть способны самому делать. Ну, что я говорю, то, что я говорю, вам понятно или не совсем, да? Теория – это лень во многом. Надо убедиться в том, что то, что мы говорим, мы его практикуем. А то будет как тот ленивец, который в своих глазах умнее семерых. И никто ничего, ему ничего не может говорить. Да. Это какое место Писания я считал? 26 какой? 16? Вот. А 15 тоже интересно. И 14, да? 15, давайте. Ленивец опускает руку свою в чашу, а ему тяжело донести ее до рта своего. Своего же до рта да тяжело, ну. Потому что делать тяжело. Желание кушать-то есть. Поэтому он опустил руку, желание есть кушать. Но лень не позволяет ему идти на работу. Это то же самое, как я говорил нам. Мы все имеем квартиры в городе. Мы сидим на миллионах. Опускаем уже руку в, как там, чашу. Но донести его до рта. Вот ты уже миллионер. Только надо научиться донести его до рта. Но он все равно не способен это делать. Ну что с ним делаешь? Ну что с ним делаешь? Лень убила. Лень убил. Это лень, женский род. Лень убила его. Лень. Причина нашей несостоятельности ни в государстве, ни в этом самом. Лень есть наша убийца. Лень. Итак, дальше. Желание без исполнения есть лень. Когда есть желание, нужно начинать преследовать, гнаться. Надо начинать прилагать усилия. И идеи без действий тоже лень. Поэтому написано, вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность невидимого. Притчи 19, 24. 19, 24.
Lenivi отпускает руку свою в чашу, это же считали, да? И не хочет донести ее, или не может донести ее до рта своего. Проблема. 12 глава притчи, 27 стих. Притчи 12, 27. Ленивый не жарит свои души, а имущество человека прилежного многоценно. Ленивый даже и жарит то, что ему надо кушать, не может. Он сырой его будет кушать, легче ему.